Сегодня попала такая колонка JBL Charge 3 Plus. Какие симптомы? Она разрядилась немножко, но сейчас покажу. Она включается, она подключается, но звука нету. Разбираем. Сетка снимается, подковырнули. Верхняя часть. Вот здесь стоит аккумулятор. Так, что мы делаем дальше? Подковыриваем эту сетку. Подковырнулась без усилий. Сняла вторая сетка. Так. Откручиваются динамики. А, еще забыл сказать. Характерно, что в ней что-то тарахтит. Значит, что-то отбилось. Сейчас посмотрим, что это было. Как я и догадывался, проблема вот в чем. Отбилась катушка. Из-за этого нет звука. Это, в принципе, устраняемо. Так что сейчас займемся. Так, динамики отключаются просто на разъемах. Так просто как хотелось, сейчас выключим. Так, здесь сюда. Вот эти вот снимаются мембраны. Вот здесь вот болтики. 4 штуки. И потом 4 штуки сама это держится. Вот здесь. Вот пассивный излучатель так выглядит. Так, есть. Снимаем второй динамик.
положили второй туда. На всякий случай замерим динамики. Рабочий. Рабочий. Отлично. Так, что делаем дальше? Дальше мы отключаем микрофон. Вот он. Отключаем аккумулятор. Вот он. Да. И еще не забудьте отключить антенну, чтобы не оборвать ее. Вот он. Все. Это все. Вот так. Придется, наверное, отключить. Отключить. Вот эти два шлейфа. Один шлейф есть, второй просто вытягивается. Вот сама плата. Приступим к плойке.
А, нет. Ты зачем мою? Нет. Ты что, из него карточку выявил? Ну вот. Замутили, почистили. Теперь поедем.
конечно, неудобно. А. Есть. Такс.